Вологда, Вологда, да. Как эта песня? Здрасте. Где же ты, где же ты? Вологде Вологде Вологда. Да? Это об этом? Об этом городе песня или нет? Это Резной парисат называется песня. На? Резной парисат она называется. Ну, так я говорю об этом городе. Да, об этом. Где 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 Вологде -где, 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 где? Да, я уже забыла, это было. Ну понятно. Тысячу Надо лет бояться. назад. Ну что-то такое вспомнилось, да что то такое мне вспомнилось. еще из Советского Союза, все это. Так это же белорусы пели, по-моему. Да, я не знаю, кто пели Сябры. Группа Сябры. Возможно, да. Они пели. Да, они не столь важны, королевц. Просто известны песни про Вологу, вот и все. А, песняры песнеры или с как песнеры, да. как какая разница, не Хорошо. Ну, давайте, говорится, поговорим о чем-нибудь более важном, да, чем о песнярах. Давайте. Как у вас обстановка на Украине? Я не знаю, как ну, на Украине. А это надо, можем... наверное, в космос подняться или в воздух, чтобы посмотреть на планету. О, наши космонавты, когда в космос поднимаются, говорят, что с космоса на территории Украины видны кладбища очень большого размера. Ну, а а вы вам. гордитесь, да? или Украинцев и у вас, Нет, говорим, у вас этим, гордость распирает, а, а, да? Ну, как-то надо было изначально думать, что это будет Нет, такое. Нет, подождите, вас гордость распирает за то, что вы умного украинца? Нет, никак не распирает. Просто нужно проверить, что вашу А зачем вы этом? сейчас об этом говорите? Ну, это же вы, вы или это же они знаете, же не умерли знаете, сами? Почему говорю? Знаете, почему говорю? Потому что это Зеленский... Зеленский сказал, а бесплатно. убил и... И, и народ, российский. Ты сказал, что погибло 46 тысяч всего лишь. Ему задали вопрос французы. Он сказал, 46 тысяч погибло Сколько погибло, все. столько погибло. Это вы их убили. И вы готовы и дальше может. убивать. Дальше что? Ну, так а смысл Гордость, все, гордиться больше нечем. А смысл вам погибать за свой? Кроме что, за что, геноцида <свят> украинского народа есть еще у вас а гордость, а которая сам себя убиваете то Зачем убивать сами а себя? Советский народ э, да. зачем вы умер? Сами себя зачем советский убиваете, народ скажите, зачем пожалуйста? сам себя убивал? Десятки миллионов погибли. Ты ж гордишься своим, наверное, мы прадедом. Мы, проезд, мы сейчас разговор не ведем. Так какая разница? Мы для украинцев так, не так, не украинцы тогда погибали. Вот смотри, элементарно, для украинцев тогда была э, война отечественная и сейчас отечественная. Понимаешь? А украинцы отечественная тогда война? погибали и сейчас погибают. А у нас была отечественная война. У, вас же не у отечественная нас в Украине была отечественная война, не украинцы шли воевать за свою родину. Бендера, да? Бендера, кто это такой? Или что Убит это? Украинского народа это город нации... Молдови, или вы о чем? Сипа, имею в виду. А что вы имеете против бороться убийца, за независимость те, Украины? Украинского народа. Хорошо, украинского почему народа. вы осуждаете, а тех, кто борется за независимость... Все, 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 почему вы бандеры осуждаете, а те, кто борется за независимость Донбасса, наоборот, приветствуете? Ведь, например, а кто вот борется? те, кто бо... сейчас кто перешел борется, на вашу сторону и... Э, борется, как говорится, борется, да, они же борются за независимость. Они Здесь хотят стать независимы от Украины. от Украины, правильно? И вы считаете Здесь их героями. И независимы. вы их дальше поддержали оружием, дали им оружие, чтобы они, Украину, свой народ. А почему же тогда Бандеровцев, который тоже хотел, чтобы Украина стала независимой от Советского Союза? Который устроил геноцид украинскому народу. Что же вот так-то? Двойные, какие-то стандарты у вас получаются. Донбасы боролись за независимость, и они, они для них страшные значит, враги. А вот Донбасс, э, те, которые на Донбассе, якобы борются за независимость Донбасса от Украины, они для них герои. Так это ж, ну маленькие, ты же немножко мозги включай. Как понимать это? Ну как я это не понимать? локоть я вас просто не останавливаетесь, говорите, я ничего не слышу. Как не это понимаю. понимать? И теперь скажите я мне, вы смотрите, скажите мне, какие территории все захватили? Вот как понимать, я, я понимаю тогда, когда вынимаю. Какие бы захватили территории у Советского когда Союза? Было, как это взрослые сделали, взрослые например, взрослые, например взрослые, ополченцы, взрослые. Э, сепары террористы, которые захватывают украинские территории с 2014 года. Деровцы захватывали территории Советского Союза? Я лучше побыстрее выложу все это сейчас на канал. Потому что невозможно это... Захватили украинские... Ой, это советские есть территории. Это и есть скандалитая. Конечно, да, Я горжусь этим. Я, я, я хочу, бендер, чтобы Украина бендерка. была независимой. Бендер. И мы бендер. все хотим этого. Бендер. Все, бендер. кто воюют с вами. Дурачок. Ну вы что, не так, что ли? Ну вот как их понимать? Почему вы приветствуете, например, тех, кто взял оружие против своей страны, против своего народа. На Донбассе, да? Которые якобы по вашей логике, ну, то есть у вас там логики получается нет, вашей, по вашему мнению, на Донбассе. Что Борис, мы Опа! Мы из Украины. Бармалійої 50 гривень. Краце Степан Андрійович не дає спокою. Україна понад усе. Бармалі, привіт, слава Україні, героям слава. Друзі, у нас йде збір на пікап для 93-ї бригади, друзі. Це саме дуже гарячий на даний момент напрямок. Те, що Путін точніше розказує, що зараз в цьому котлі знаходиться наших 10 тисяч. Так от, хлопці, для яких ми вже збирали закрили точніше, збір на модулі для РЕП, саме з 93-ї бригади і саме на Покровському напрямку Холодний Яр-бригада. І вони не в курсі, що вони знаходяться у котлі. Розумієте? Тому я вас закликаю усіх е приєднатися до цього збору, тому що є звернення, хлопці потребують допомоги. Зараз я вам покажу це звернення, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Звертаємося до підписників, лори Українки. Почуйте нас, будь ласка, наші позиції під шильним вогнем. Ситуація надважка. Нам терміново потрібна ваша допомога. Пікап, на виконання бойових завдань. Щиро дякуємо. Слава Україні! Ось звернення. Де... На фоні прапора 93-ї бригади хлопці звертаються до Лори Українки, тобто до мене, за тим, щоб мої підписники, щоб я відкрила збір і допомогла їм придбати пікап, який їм дуже необхідний для виконання бойових завдань і для того, щоб вивозити поранених. Тому, друзі, я вас прошу, приєднуйтесь до цього збору, тому що дійсно. На Покровському напрямку дуже складна ситуація, і хлопці терміново потребують нашої допомоги. Друзі, не буває маленьких донатів, хто скільки може. 20, 50, 100, 200 тисяч гривень, хто скільки може.